Точка ТВ представляет При участии проекта Аниме Рэй. Тело стонало, душа кричала, когда смерти причала Вернула в начало. В чат дело? Не взял на парам парамщик, чей носит запах, запах ведьмы Прокляла, спустила гонщика Как же все началось, супермаркет, стоп. Нет, средневековые, торговые. Волос, а я пришла на помощь Замедлю свечку, обещаю помочь искать парежку что стырила прош Но на шопу брюку нож на жизни грош, под телу дрожь Снова смерть, это Снова торговая площадь ночь Снова кровь, снова и снова Субар готов умирать, им движет любовь Попал на кварту трущоб, крёв, баги, Звон стали, нечисто нали Снова и снова, они пали Мало его тело, снова душа кричала Когда смерти причала вернулась хозяина Прислугой был и сразу взяли Но было печально, но не мог никому рассказать о том, что Прожил этот день уже не раз И потому не радовало ничего Но рад был новому дню Приучили заниматься Субару делами Потом дому, но поначалу ничего не получалось Но помогала в этом деле ему Рэм и Рам Какой же стыд и срам Тупости всех достал наладил тему Свидание с его девой Но снова его душа покинула тело и так каждый раз, когда Субару наш Завоевывал доверие, был убит и паш но кто же душу проклял, хотел узнать Он узнать и на хате, но думали предатель он Но погибал не просто так, и был близок он К тому, чтобы разгадать эту тайну, покинув дом Я знаю, смерть мою я знаю, что стою на краю ждали, но душу не в огне ни в рай не взяли. Немало моя душа стала ла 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 кричала, когда встречу вернула в начало. У твоих внутренностей такой прелестный цвет. Ты готов принять судьбу? Сколько прожитой боли, сколько разум лишали мой воли, но я не отступил от этой роли раз был одержим Синим красным демоном Я верен им даже таким Когда был я любим Я готов умирать на каждой пройденной миле Ради Эмили Я поднимаюсь даже когда тело бессили Я знаю смерть свою Я знаю, что стою на краю Не ждали 那笑啊！